Спасибо большое. Я думаю, что вам, наверное, трудно так стоять и слушать. Вообще, это все должно быть по-другому чуть, потому что такую музыку надо слушать сидя или, не знаю, может, и лежа. Вот, но ничего не поделаешь, да. Песня про Совушку. И не только про нее, даже не про нее, а вообще. Совушка серая, расскажи, где была. Расскажи, где была. Да что на пути видела. А спокойных зверей, непокойных людей. А тебе же ночь, а светлейший день. Совушка серая,